Такая белочка симпатичная. Сидит на пенечке. Так, кто там по мне ползает? Красотунь. А я уже его застегнула. Я что там сидела. Опа. Разбежались, да? Разбежались? Ну, что скажешь? Краса девица. Красоту не нужен орех, причем срочно. Какой хвост красивый. Голубь не теряется. Красота такая за пенечком. Красота — страшная сила. Это про белочек. Ой, у меня тут кто-то бегает. Новый посетитель. Белочки все чумазые. Да какой у тебя нос чумазый? Чумазейка. Ну, я сейчас вся чистая такая же буду. Белочка лещину ухватила. Белочка прибежала, а тут уже голуби. Вот такая картина. Белочка и три голубя на поляне. Еще одна белочка. И еще одна бежит. Так, голуби улетели. А белочка хочет орешек по душе выбрать. Вдруг что-то не то. Так, выкинула там что-то. Что-то не подошло. Она просто повыкидывала. Так, а что она тут выкинула? А, лещину выкинула. Чем ей лещина не угодила, я не знаю. Белочка уже водичку пьет. Вроде бы и дождь, и водички-то хочется. А где им еще водичку попить? Моя хорошая белочка, которая хвостиком виляет. Это та самая красивая белочка с шикарным хвостиком, с необычным. Привыкла потихоньку, раньше вообще боялась всего. О, большая белка ее гоняет. Ну, белочка отбежала, молодец. И села кушать. Там, правда, голуби все поели. У той белочки. Еще третья белочка бежит. Так, надо этой белочке насыпать орешков. Сейчас мы ей дадим. Блин. Иди кушай. Иди, моя хорошая. Иди, присаживайся. Так вот нас много. Хотя идет дождь. Белочки рычат друг на друга. Три голодных белочки. Нити кушают. И та белочка орешек там вдалеке прячет. Сейчас спрячет, придет. Надежно так запрятывает, зарывает. А потом кто-нибудь отроет, какие-нибудь бельчата, молодые белки.